Космос – это такая штука, типа небо, только там все черное. Там 9 планет, я знаю, из них 4. Марс, Земля, Юпитер, Плутон. Так. А больше не знаю планет. Четыре только знаю. А что там еще в космосе цикавого? Там можно посмотреть на них там. Сесть на них. Только, например, на Маус. Он не, он не сильный. Он такой там, подальше. чем Мы, он сосед. Планета, это наш сосед. Только там не сильно. Там хаос. Почему? Потому что там, может быть, не понятие. Не понятие. А кто ты такие? Все такие. Бывают такие. Это такие люди, которые только они не думают, они такие злые. А чему ты так думаешь, что они злые? Потому что, ну, не знаю, почему. Ну, что ты давно видите, дадим, а я говорю, что они злые. А на всех планетах инопланетяне живут? Ну, думаю, не на всех. Потому что самая близкая планета, я не знаю, она самая близкая, почти как солнце, только она меньше. Там не может жить никто, даже там не выживут и не потому что там постоянно все заливается. Температура тоже высокая, да? Ну, почти как у солнца, только не такая. У солнца как там? Её, его даже не пост, его не, не едва, вот, даже на него выду пойти, он все равно будет горячее. Звідки люди так богато знают про то, что бывает в космосе. Потому что они на ракетах ездят. А что за ракета? Это такая, такой самолет, только у него не такие большие крылья, он очень быстрый. Он его, он 100, у него тоже такая тамагнивая штука, он летит. А кто первым летал в космос? Юрий Гагарин. Кто это такой? Это такой человек, который полетел в космос. Он, он на них не садился, а просто полетал, выучил их и назад к, к, нам. А ты хотел бы полететь в космос? Хотел бы. А чому? Потому что там звезды важные. як ти думаєш, що потрібно для того, щоб стати космонавтом? Надо все, надо всі Такі штуки, щоб космонавтом бути. «Такі випробування, так? Ну так, да, я смотрю Чіп там, в одній серії космос. Чипи девка і На Їх басі там, там спутника не вибасіли. В космосе там цікаво, да? Да, очень, очень, очень цікаво. Разные планеты, но нет, нет, есть метеориты, которые могут врезаться в ракету. А что такое метеориты? Это такие самые, как куски солнца. Они летят, и куда врезаться, то горячее будет. Ну, то может быть там, там влажные логиси в ракету тогда все там будет трясти, там будет там воздух будет у нас ракеты вынимал